Мне очень надоели видео в ютубе, где люди учат английский за месяц, или кто-то рассказывает в рекламе о том, что английский можно выучить за 2-3 месяца всего по 15 минут в день. Давайте просто посчитаем. 15 минут умножить на 60 дней. Получаем 900 минут. Непонятно, зачем я, конечно, это вообще все сейчас считал, если мы в конечном итоге 900 минут будем делить на 60, потому что в часу 60 минут, если вы вдруг не знали, как бы, да, получим опять те же 15. 15 часов. Именно столько нам понадобится, чтобы начать говорить на английском. По крайней мере, в этом нас уверяют всякие псевдоучителя. Окей, я решил, что я сделаю себе экспресс-программу и буду изучать английский в течение суток. Потому что 2 месяца это, слишком долго, сидеть проверять, серьезно, это как-то не очень интересно. А вот сутки, это 24 часа, опять же, если вы вдруг не знали, да, 24 часа, это даже больше, чем 3 месяца по 15 минут в день. Так что посмотрим, что у меня из этого получится. У вас, наверное, сейчас, конечно, возник вопрос, как можно 24 часа в сутки уделять английскому языку, как же сон, еда и прочее. Дело в том, что я буду постоянно думать на английском языке, и сны буду смотреть на английском тоже. Так что не переживайте, качество эксперимента не пострадает. Оно будет примерно таким же, как и реклама в ютубе, где вам говорят, что за 15 минут в день можно английский выучить на изи. Проверим, получается, что такое 24 часа английского и как это влияет на продвижение в языке. Да, пока не забыл, надо же предупредить, что я английский вообще совершенно не знаю, у меня уровень А0, я даже азбуку никогда не открывал по английскому. Поэтому посмотрим, что у меня из этого получится, успею ли я выучить азбуку по английскому за 24 часа, так что оставайтесь, пожалуйста, до конца, смотрите это видео и узнаем, получается. Для начала было бы неплохо расширить словарный запас. Решается это, как правило, чтением, но читаю я достаточно медленно, и из-за этого оно не приносит мне никакого удовольствия. Subscribe. Поэтому лучшим для меня вариантом будет не читать художественную литературу, как минимум потому, что у меня нет на нее столько времени, всего лишь 24 часа, но и также потому, что в ней встречается достаточно много повторов, одинаковые фразы, слова и так далее. А вот словарь подойдет отлично, потому что в нем всегда новые слова, и также есть даже транскрипция. Так что это, очевидно, мой выбор. Думаю, ни для кого не секрет, что почти все зарубежные фильмы проходят через дубляж, и проблема в том, что при переводе и озвучке теряется, как правило, очень много хороших шуток. Также мы теряем игру слов и прочие вещи, которые просто банально не переводятся. Поэтому для себя я точно решил, что теперь контент я буду потреблять только в оригинале, начиная с этого момента. Я решил, что буду смотреть мультик для детей, который обычно используется для того, чтобы дети изучали английский язык. Поэтому вот вам лайфхак для родителей. Если вы хотите, чтобы ваш ребенок знал какой-то другой язык, просто включайте ему мультики на этом языке или родите его в этой стране, чтобы у него было окружение соответствующее. Это как бы план для гениев. Мы с вами не гении, мы с вами нормально обычные работяги, так что пролетариат идет смотреть Пеппу the Pig. Вернее, просто Пеппу Пиг. Но она же та самая свинья, которая Пеппа. Где мое «the»? Боже. 2 hours later. So, cartoon is over, 2 hours passed very quickly, and now I think that it was a great practice for me, but now I'm going to do something else. Мне в голову пришла интересная мысль. Что насчет того, чтобы поговорить с native speakers? Если вы вдруг не знаете, то это носители языка. Так, чисто опять держу в курсе, да?
Так вот, носители языка. Так как я живу в городе Кемерово, тут их и в помине быть не может. Но есть вполне простое решение. Я решил попробовать найти себе собеседника в Дискорде. Просто зайти в какой-то рандомный канал и попробовать там с кем-то пообщаться. Hey man, I want to practice English. If you don't mind, we can talk to each other. What? Go yourself, dumbass bitch. Как мы видим, человек очень рад меня видеть и готов мне помочь. В общем, бесплатно у меня пообщаться как-то не удалось, поэтому я решил, что можно нанять репетитора. Да, это, конечно, не дешевое удовольствие, но, знаете, 1 час себе можно позволить. Hello, my name is Anbu, and today I wanted to, introduce the Indian accent to you. Урок прошел отлично. Поделюсь небольшим лайфхаком. Если вы хотите изучать английский как можно дешевле, то используйте бесплатные пробные занятия. Во-первых, бесплатные занятия, их достаточно много у различных компаний, да, когда они проводят там вебинары, может быть. Ну, вебинары это, конечно, уже такое себе, но вот бесплатное пробное занятие это прям топчик, потому что их обычно дают даже не 1, а может быть даже где-то 2, и это очень удобно. И также можете использовать пробные занятия у репетиторов, потому что они там в 3-4 раза могут быть дешевле, чем полное занятие. Пускай они будут в 2 раза короче, но так вы можете, например, больше людей обойти, то есть и посмотреть, какой репетитор вам больше нравится. Если вы потом, конечно, захотите с кем-то отдельно еще заниматься. Но пробные занятия это прям реальная тема в том плане, что вы платите гораздо меньше и занимаетесь с разными людьми. Уже вечереет, и я хотел бы... Одну секунду. Уже вечереет, и я хотел бы быть с вами предельно честен. Как можно было наверняка уже заметить, английский я изучаю явно больше, чем сутки. Если быть точнее, то больше 10 лет. И, собственно, поэтому я вполне хорошо воспринимаю английскую речь. По крайней мере, на слух я ее понимаю отлично, читать немного хуже, конечно, в том плане, что скорости мне не хватает, и уж тем более терпения к тому, чтобы читать так медленно. Но слушать как бы проблем таких нет. То есть я спокойно воспринимаю, например, видео на ютубе или фильмы, и таких особых проблем нет. Ну, за исключением каких-то, знаете, редких слов, когда мне приходится все же отматывать и переключаться на русский или гуглить их. Но я думаю, что это бывает даже в русском языке, когда ты просто можешь попасться на какой-то незнакомый термин или на какое-то незнакомое слово, и тебе придется его гуглить. Суть в том, что этим видео я хотел показать вам, что за 15 часов английский особо вы не выучите. И я хочу сказать, что полиглоты это не те люди, которые там за 15 минут сели, язык выучили спокойно и все у них в жизни хорошо. Полиглоты это люди, которые в первую очередь любят изучение языков и во вторую очередь занимаются им активно. Конечно, погрузиться в среду это, наверное, лучшее, что вообще можно, то есть приехать в страну, где этот язык используется, когда у вас не будет альтернатив общаться на другом. Но если у вас такой возможности нет, тем более, что границы сейчас закрыты и выехать достаточно тяжело и сложно, трудно, неприятно, хочется плакать, тем не менее, пожалуйста, интернет и все его блага вам в помощь. Если хотите, то выучить можно даже арабский, сидя у себя в Сызрани. Так что не отчаивайтесь, учите английский язык. Ну а я, в принципе, вынужден вас покинуть, потому что меня еще ждет просмотр Майнкрафтика на английском языке. Понедельник, 5 утра. Шутка, я не настолько крейзи, на самом деле сейчас уже позднее утро, и я бы хотел подвести итоги эксперимента, если так, конечно, можно сказать. Итак, что мы можем увидеть? За всего одни сутки я пришел к уровню B2, а значит, что эксперимент удался. За всего 24 часа у меня получилось выучить целый язык. Это значит, что мои методы работают, так что если вы хотите так же, то покупайте мой курс всего за 500 тысяч рублей, и я научу вас за 24 часа, во-первых, алфавиту, а во-вторых, вы правильно будете выговаривать слово «the». Но я, конечно, не уверен, что я его сам правильно выговариваю, но вас научу.
как можно было наверняка уже понять, что английский за 24 часа никто не выучит, да даже если растянуть эти 24 часа там на 2-3 месяца, это особо ни на что не повлияет, потому что 15 минут в день это слишком мало. Типа, да, первое время ты будешь чувствовать результат, но потом там уже через, условно говоря, 2-3 месяца это уже 15 минут это ни о чем, потому что тебе надо больше, чтобы повторять слова старые, чтобы изучать больше новой грамматики и так далее и тому подобное. Но опять же, чтобы все это делать, это нужно действительно любить это. Потому что в противном случае, если вы будете каждый раз себя заставлять, надолго вас просто не хватит. Там продлится неделю, максимум 2, а потом вы уже начнете забивать, и привычка никакая не выработается. На самом деле, да, гораздо лучше каждый день этому время уделять, то есть, условно говоря, там по 15-20 минут в день. Но лучше всего будет, если вы будете каждый день уделять там по полчаса, по часу. Тогда действительно будут какие-то результаты заметные. А, знаете, там по 15 минут в день, это забей. Это абсолютно бесполезная фигня, и, по крайней мере, за короткий срок ты так точно английский не выучишь, у тебя там на это уйдет, я не знаю, несколько лет, там, 2-3 года по 15 минут в день. Просто не верьте рекламе в интернете, не покупайте всякие говнокурсы, не отдавайте мошенникам свои бабки, и все у вас будет отлично.